Минувшие выходные в нашем городе состоялось немало спортивных мероприятий, посвященных к Дню Независимости Украины. Соревнования, приуроченные к этой дате, прошли и в стенах городского дворца спорта. 20 и 21 августа в зале тяжелой атлетики проходила открытая перенца города, участие в котором принимали спортсмены различных возрастных категорий. Сейчас проходит чемпионат города, посвященный Дню Независимости Украины. За это время за 25 лет независимости Украины наши тяжелодлеты города Бердянска добились значительных успехов. Я хотел поздравить всех с наступающим праздником Дня независимости и пожелать нашим тяжелоатлетам и всем спортсменам, которые бердянцам, значительных достижений, удачных на всеукраинских и международных стартов. Несмотря на то, что соревнования были праздничными и в некоторых весовых категориях лидерам Бердянской школы тяжелой атлетики бороться было не с кем, все участники первенства ответственно подошли к стартам и показали высокие результаты. Среди спортсменов младшей возрастной категории лучший результат показал Вадим Дранас. Победный результат в своих категориях показали Андрей Пашков, Анатолий Войников, Влад Овчаренко и Александр Спиридонов. Также победителями соревнований стали Богдан и Влад Тараненко и опыт нетитулованный бердянский атлет Александр Рабчевский. Тренер бердянской дю США Александр Савун отметил выступление на этих соревнованиях и перспективных молодых атлетов Александра Коротковских и Никиты Воскобойникова. По завершении соревнований лучшие атлеты Перенса получили заслуженные награды и призы от организаторов чемпионата.